Привет, друзья! Сдаю в эксплуатацию камин-театр. Небольшая деталировка. Колонны дорического ордера. Обыкновенная надежная классика. Арочка лучковая. К циркульным маркам отношусь с прохладцей. Все остальное вычерпывалось из головы по ходу движения работы. Сдаю в эксплуатацию, это понятие условное. Этот камин в черновом варианте я сложил в 2015 году. Он прекрасно работает. Тогда мне предоставили бэушный, советский, надежный, звонкий, шамотный кирпич. Поэтому техническая часть здесь самая обычная. Зуб, дымосборник. Вот представлю вашему вниманию квадратный зольный канал, который выходит в сад на улицу. Для тех, кто любит стерильность без хлопот. Обычной кочергой удобно вычерпывать продукты горения прямо на улицу. Сейчас я его пойду закрою. А закрою потому, что будет избыточная тяга. А нам это не надо. Огонь будет гудеть, как горн в кузне. Ну что, поджигаем. Абдулла, поджигай. Ой, Махмуд. Ну вот. Горит. Двигаемся дальше. В облицовке использован шамотный кирпич номер 5. Глубина топки 68, грешен. Люблю глубокие топки. Портал 90/72. Теперь попытаюсь обосновать такой свой подход к этому делу. Как-то зимой рылся у себя в материалах, искал новые идеи для своих будущих работ в этом году. И параллельно покупал билеты онлайн в Белгородский драмтеатр. И это как-то само наложилось. Возникла Ее Величество идея. Проверил. Действительно, за последние 500 лет на нашей планете каминов театру никто не посвящал. И я этим занимаюсь 30 лет. Я просто ликвидировал этот пробел. Вот что получилось. То есть следующая импровизация. Сцена, занавес. И может создаваться впечатление, что я бросил огонь как актера, артиста на сцену, чтобы он нас забавлял. Это совсем не так. Наоборот, к огню нужно относиться с должным уважением. Огонь — это прежде всего стихия, часто неуправляемая. И если стихия дает свое представление, свой спектакль по своему сценарию, то мало не покажется. Но, слава Богу, огонь в рамках камина, в границах камина, подчиняется человеку и дает ему большое наслаждение. Да, человек с удовольствием смотрит на огонь.
Кто-то задерживает свой взгляд на мгновение, кто-то больше, кто-то гораздо больше. Почему? Видимо, это делается для души. Известно, что человек для своей души способен на очень многое. Когда Боженька создавал этот мир, он все так законспирировал, что нам никогда не разобраться. Поэтому кто нам ответит? Наука? Однозначно нет. Наука занята своими собственными бытовыми, материальными проблемами. Там кому-то яблоко на голову упало, кто-то залез в переполненную ванну, и вода выплеснулась на паркет. И соседи с нижнего этажа пришли объяснить, что нормальный человек сначала измеряет свой объем тела, а потом залезает в ванну. Ну и так далее. В общем, на науку надежды никакой. Значит, надеемся на свое собственное восприятие. Теперь о театре. Театр — это тоже стихия. Зачем зрители приходят? Зрители хотят на сцене огня. И многие, конечно, замечали, если на сцене во время представления, кроме массовки, обычных актеров, есть хотя бы один хороший, то спектакль состоится. Зрители не будут спать, играться в телефонах, без конца кому-то звонить. Зрители будут в ожидании, в напряжении. Хороший актер, он или уже на сцене, или вот-вот выйдет. И все будут жадно ловить каждое движение, взгляд, интонацию. И все это в тишине. В зале воцаряется тишина. Люди на это смотрят, что называется, затаив дыхание. Действительно, большое количество людей одновременно забывают, что вообще-то надо дышать. Но такое бывает далеко не всегда. Я и сам грешен, засыпал. Если на сцене никто не сгорает, то сидеть в мягком кресле 2 часа тяжело. Теперь о кладке. Сама кладка может быть слегка перегружена деталями, но сама тема очень тонкая и деликатная. Это же театр. Должно быть возвышенно. Хотя сам Шекспир сказал, весь мир театр, и люди в нем актеры. Кто плут, кто шут, а то простак, мудрец или герой. Но мы же не спешим на шумное представление пьяному соседу. Это шоу нам не нужно. Мы спешим в здание театра с колоннами, с занавесом. Идем получить уроки красоты, морали, нравственности. Это страна сказок и фантазий. И в заключение уже на вашу фантазию хочу представить вам один рисунок. Что это может быть? Может, это жар-птица, а может, это муза,
кто ее видел. Если кто-то видел, напишите в комментариях, как выглядит муза. Я хотел, чтобы это была искорка Божья, которая иногда вселяется в отдельных режиссеров и актеров. Таких людей много. Они общеизвестны, всеми любимы. Мы их будем помнить очень и очень долго. Да, мы уже не увидим на сцене Высоцкого, Караченцева. Но мы идем в театр. Идем в надежде увидеть там хорошего актера. Потому что огонь, что хороший актер. Они завораживают. Это почти мистика. Люди смотрят на то, что им нравится. Так получайте удовольствие. Смотрите на огонь в камине. Наслаждайтесь. До встречи.